Помните, через века, через года, помните. Тех, кто уже не придет никогда. Помните. Не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Хлебом и песней, мечтой и стихами, жизнью просторной. Каждой секундой, каждым дыханием будьте достойны. Люди, покуда сердца стучатся, помните. Какой ценой завоевано счастье, пожалуйста, помните. Песню свою отправляю в полет, помните. Тех, кто уже никогда не споет, помните. Детям своим расскажите о них, чтоб запомнили. Детям детей расскажите о них, чтобы тоже запомнили. Во все времена бессмертной земли помните. К мерцающим звездам ведя корабли, о погибших помните. Встречайте Люди Земли. Убейте войну, прокляните войну, люди Земли. Мечту пронесите через года и жизнь напомните. Тех, кто уже не придет никогда. Заклинаю, помните! С почтением, трепетом и уважением поздравляю с Днем Победы. Светлая память героям, благодарность за мирное небо над головой. Поклон земной за право на жизнь без страха, ужаса и гнета войны. Пусть ни одно поколение не узнает скорби, утрат, боли и страха, которые приносит война. Пусть подвиги, отвага и мужество вдохновляют людей, а этот праздник оставляет лишь слезы счастья, трогательную радость и продлевает память в наших сердцах и в нашей душе. Дорогие ветераны, спасибо вам большое за то, что вы выстояли в этой страшной войне и, конечно же, за мирное небо над головой. Ирина Самарина. Письмо дедушке в День Победы. Я в этот день тебе всегда стихи писала, а ты читал и улыбался так тепло. Я сердцем с детства уважение впитала к великим людям, победившим кровью зло. Ты на войну ушел, да, прямо из детдома. Ты был уверен, нужно родину спасать, и спас ее. Тебя сегодня нету дома. Я первый год не знаю, как тебя обнять. В любимый праздник твой, мой, в наш День Победы. На стенке вот твои награды, ордена. Нарву сирени и на кладбище поеду. С тобой в разлуке это первая весна. Нет, я не плачу. Это так любовь стекает. Водой соленой по щекам. Да ничего. А это фото с черной лентой отнимает так много счастья, детства, светлого всего. Ты знаешь, дедушка, страна у нас болеет, боится ленточки георгиевской швали. Чему фашизм будет? Нет. Но будет с ними, как и в прошлом. Их не жаль. Дедуля там, с тобой твои однополчане. Что снова щупальца и жалко показала, нацистов свергнем, как и вы на той войне. Ни на секунду подвиг твой не забывала, разочарован, знаю, ты в своей стране. Ушел так тихо, с кем теперь веду беседу? Но верю, слушаешь, давай поговорим. Ты год назад смотрел парад на День Победы, парад, который калькулятор запретил. Я президента так дедуля называю. Предавших предков здесь, увы, как блох в хлеву. Но я тебя с победой нашей поздравляю и буду помнить и ценить, пока живу.
Дедуля, знаешь, невозможно быть свободной. Тоталитарный, заболевший злостью мне. Но говорю не то, что фюрером угодно, а то, что совесть и душа позволят мне. Люблю тебя и с Днем Победы поздравляю. И нашу Родину люблю. Не, не сбегу. Я по фашистам рифмы снайперским стреляю. Да так, что выжить не получится врагу. Ты не волнуйся, мой дедуля, спи спокойно. И ветеранов сослуживцев поздравляю. Где честь, там мир, где выгода, там война. Спасибо, дедушка, за мир, за честь, за мир. В этом году исполняется 75 лет Победы в Великой Отечественной войне. В этот день, 9 мая, мы вспоминаем и скорбим всех тех, кто ушел на фронт, сражаясь ради нас, ради нашего будущего. И мы несказанно благодарны всем вам, кто сражался за нас, за это светлое будущее и настоящее, которое мы сейчас имеем. Мы очень вам благодарны. Спасибо вам за все. Мы легли в разбитые ели, ждем, когда же начнет светлеть. В шанели вдвоем теплее. Продрогшей сырой земле. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она еще дома, я вышла за хвостик. Мама, мамка моя живая, у тебя есть друзья? Меня пошла. Пахнет хатик, пошла дыма, за порогом пролитого сна. Старый, кажется, каждый кустик беспокойную дочку ждет. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она еще дома. Снова рядом в сырой шинели светлокосый солдат идет. С каждым днем становилось все горше, шли без митингов и замен. В окружение попал подошва наш потрепанный батальон. Зинка нас повела в атаку, мы пробились по темной ржи, по воронкам и буеракам через смертные рубежи. Мы не ждали посмертной славы, мы со славой хотели жить. Почему же в бинтах кровавых светлокосый солдат лежит? Ее тело своей шинели укрывало ее, зубы жало. Белорусские хаты пели в рязанских мухих садах. Знаешь, Зинка, я против грусти, но сегодня она не в счет. Дом в яблочном захолустье, мама, мамка твоя живет.